Акция протеста против незаконной застройки фундамента Десятиной церкви едва не переросла в потасовку со служителями церкви. 28 мая возле исторического музея в Киеве была организована мирная акция протеста в защиту одного из старейших исторических мест столицы. Накануне на территории музея, возле которого находятся раскопки фундамента Десятиной церкви, появились строительные вагончики, установкой которых руководили служители возведенной здесь же небольшой церквушки, построенной, отметим, также без разрешительной документации. Киева пришла. Это территория заповедника стародавний Киев. Это территория э, археологической памятки национального значения дитини стародавнего Киева. Тут находятся залишки фундаментов десятинной церкви, первого каменного храма давней Руси. Это надзвичайно цікава, видатна, можно сказать, памятка архитектуры. Участие в акции протеста приняли представители патриотических организаций, простые горожане и активисты политической партии Украины майбутнего. Собравшиеся выступили против незаконного строительства нового храма УПЦ Московского патриархата в историческом сердце Киева, вместе, откуда есть пошла земля русская, основное требование музеифицировать фундамент Десятиной церкви, то есть передать его историкам для дальнейшего изучения. Я сегодня здесь, потому что я за. То, чтобы мы сохраняли нашу память, сохраняли наше прошлое и сохраняли наш город. Здесь не должно происходить что-либо без ведома киевлян, без каких-то нормальных разрешительных процедур. Почему кто-то просто может приехать и сделать с моим городом, который я люблю все, что он хочет. Едва начавшаяся акция протеста была прервана колокольным звоном. Звонарь деревянного храма по указанию старшего ударил во все тяжкие, стараясь заглушить митингующих. Попытка остановить музыканта. Едва не переросла в потасовку, вовремя вмешалась милиция. Для поддержания порядка на место происшествия даже подтянули тяжелую артиллерию ⁇ Беркут ⁇ После этого противостояние переросло в словесную перепалку. Это <це> не вашего <у> ума дело. Только это не ума. А вы кто такой? Я кто такой? А на Москву давай, валы, чуешь? Ты церка у вас это николи Москвы не будет. При тут Москва? Да при том что Москва украинская говорит. Человек с бородой, розмовляв. Ти Не тише, мне. Не тише. Что вы творите? Эй! Это наша земля, это наше общество, это наши В перерыве милиция проверяла документы у особо активных протестующих и составляла протокол о нанесении легких телесных повреждений. На одного из митингующих, слишком близко подошедшего к церковному звонарю, накинулся с кулаками поп. Ставил пытание звонарю, почему именно сейчас в этот момент звонят и заважают, как бы, говорить людям, все без... В цей же момент просто подошел в священный священник, просто хлопца одного но меня ударил. В противостоянии засветился и один из героев эпизода с установкой вагончиков. Человек с бородой и в шлепанцах. От своих коллег по вере, отличавшийся особой хамовитостью. Позицию церкви представителям СМИ пояснил отец Тарасий, признавший, что окончательных документов на уже отстроенный храм нет, но уверявший, что вагончики возле фундамента Десятиной церкви появились с разрешения руководства музея. Вагончики все Призначені для монастиря, для нужного монастиря. А які саме Люди працюють над проєктом, люди потрібні якісь приміщення. Погоджено з керівництвом uh -huh. на В это время на краю огороженной площадки прошла вторая часть акции. Активисты партии «Украина майбутнего» и горожане устроили субботник. С территории раскопок вынесли несколько десятков мешков с мусором. Преобладали среди мусора бутылки от святой воды, кагора и алкогольных напитков покрепче. Активисты забрали уже больше э, 300 э, пакетов, полных великих пакетов с сміттям. Серед З, здебільшого пляшки від як міцних, так і слабоалкогольних напоїв. Найвірогідніше, що це сміття залишилось саме від представників. послужителей всей церкви. Часть мусора с территории раскопок активисты партии Украина Майбутнего решили отнести руководителю КМДА Александру Попову, дабы привлечь его внимание к вопросу превращения исторического памятника в свалку и подтолкнуть к очистке святого места в центре Киева от мусора и от тех, кто мусорит. Его столичного головы даже был на месте, однако подойти к протестующим не решился, и в ситуацию снова вмешалась милиция. За перенос мусора по Хрещатику – устное предупреждение, а за попытку оставить пакеты под КМДА, милиционеры пообещали составить админ протокол. Попытка пояснить, что это лишь финальный аккорд акции протеста, успехом не увенчалась. Словно по мановению волшебной палочки из фуражки появляется список дозволенных протестов. Вынос мусора под горсовет там не значится. После долгих переговоров правоохранители и активисты Украины Майбутнего пришли к консенсусу. Мусор, собранный на руинах Десятиной церкви, Був торжественно пронесен перед КМДА. щоб оцей пакет сміття, який є лише маленькою частиною того сміття, яке було сьогодні зібрано а, біля а, музею національної історії України, а, на решках а, стародавньої десятинної церкви, щоб це сміття звідти прибрали і не будувався храм або інша інша споруда у протизаконний спосіб. І возложен в ближайший мусорний бак Олексій Мамонтов. Відео